Всем привет, ребята, с вами как всегда Петушок 40. Нет, Петушок 67Т. Сегодня мы будем играть в игру Subway Surf. Это первый ролик по игре Subway Surf. Не буду вас задерживать, а мы будем приступать к ролику. Включаем ранец. Не обращайтесь, что я не могу врезаться. Это всего лишь просто так. Потому что это один чит. Опа! И все. Вот. Чит вы не можете скачать, потому что переходите на официальный ролик разработчика чита и скачивайте там. Ну и на количество монет не будете. Ну и на прыжки мои. Не обращайте, что у меня все вот так вот там бесконечно. Это всего лишь чит. Ребят, скорее, если вы не знаете, то через 11 часов 32 минуты этот сезон закончится. Но я уже этого нового персонажа получил. Сильно забрал вот это, слово Стар собрал. Ну а сейчас мы это все взглянем вниз много монетами. Сейчас, например, купим какую-то приколюшку. И видели? Там монета остается. Вот сейчас я могу купить эту штуку. Могу таинственную корову. Просто за 500 монет. У меня и так бесконечные ключики есть. В следующем ролике я покажу все функции этого мод-меню. Но я вас не буду задерживать. Также и будем... что у меня? Там... Ничего. Так, не сюда. Миссия. Достижение. Не сюда. Куда я там заходил? Походу... Нет. А, вот туда, вот. Я. Топ-раннер. Топ-ран. Я. Ага, я в события заходил. Доходим, участвуем. За это будем играть. Сейчас мы коснемся, чтобы играть. Просто взял и закончил испытание.
Спи. Я успею. Я успею. Ладно. Выйдем. Заберем. И переиграем.
Пустила тебя на дорогу, Угу. чтобы шляпки пил. На Федулях, когда приедет, покушаем. Будем дальше собираться. Тёмочка, ты по телефону будешь нам звонить? Будем разговаривать по телефону? Артем, не будешь?